Начнем с того, что существует реестр муниципальных маршрутов регулярных перевозок Раменского городского округа. Он включает в себя 55 маршрутов. В коммерческом транспорте размещены стикеры о том, что можно пользоваться льготами на коммерческих маршрутах. Если проблема с разблокировкой социальной карты возникла у жителей, имеющих QR-код, то предлагается для ее решения позвонить на горячую линию Министерства здравоохранения. В общественном транспорте каждый перевозчик обязан принимать к оплате наличные средства, банковские и транспортные карты. Бывают случаи, когда терминал сломался. В ближайшее время у нас запланирован заезд по улице Десантная, маршрутов социальных 3 и 8. Третий — это медицинский колледж ЦРБ, и 8 — это Холодово совхоз. Движение вдоль путей по неизвестным причинам, то есть люди выходят и вдоль путей идут, не оборачиваясь назад. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели. У микрофона Ольга Неаполитанская. Вы слушаете Раменское радио. Сегодня у нас в гостях Александр Викторович Храпов, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа. Здравствуйте, Александр Викторович. Доброе утро. Как добрались до нас по таким чищенным дорогам? Сегодня можно так смело заявить. Отлично добрался. Вполне себе. Давайте поговорим сегодня о теме, которую вы курируете. И в первую очередь нам интересно, сколько муниципальных маршрутов организовано в нашем округе и какие транспортные предприятия их осуществляют. Начнем с того, что существует реестр муниципальных маршрутов регулярных перевозок Раменского городского округа. Он включает в себя 55 маршрутов, 26 из которых социальные маршруты и 29 – это коммерческие маршруты. Дальше я перечислю компании, которые занимаются перевозками. Это Мострансавто, Автотрансмобил, Альфа-Мобил, 2 компании Гранд Авто и индивидуальный предприниматель Расщепкин. Каждый день у нас выходит на линию порядка 187 транспортных средств. Для нашего округа это много или мало, или хорошо? У нас большой округ, поэтому и транспортных компаний достаточно, и маршрутов, в принципе, довольно много. А что учитывается при разработке маршрутов? Стоит отметить, что мы уделяем особое внимание обращениям граждан, что позволяет нам выявлять наиболее приоритетные какие-то направления транспортного обслуживания. А так мы, конечно, смотрим на и запросы, и голосовые, голосование, поступающее на сам портал Добродел, крупные районы, жилые, какие-то предприятия крупные, торговые центры, места социального притяжения, где необходим транспорт. Мы все это рассматриваем и уже дальше отрабатываем. Понятно. Льготы сейчас волнуют многих людей. Давайте поговорим о них. Вроде бы как с 1 января нынешнего года, 2022, появились льготы на коммерческих маршрутах. Да, это, скажем, такая новинка. Пилотный проект, он вообще начинался с августа месяца на примере 5 муниципалитетов. И с 1 января было принято решение о том, чтобы запустить этот проект по всей Московской области. И поэтому в Раменском городском округе он с 1 числа и имеет свое существование. В коммерческом транспорте размещены стикеры о том, что можно пользоваться льготами на коммерческих маршрутах. Стоит отметить про бесплатный проезд в общественном транспорте по всему Подмосковью. Это категории пенсионеры, ветераны, инвалиды и отдельная категория детей. Также стоит отметить про 50% скидки на проезд с 1 по 35 поездку, и с 36 поездки они представляются по карте «Стрелка учащегося» для дошкольников и студентов. И также стоит отметить информацию касательно простой стрелки. Скидка составит 7% за каждые 10 поездок и 35% за 50 и более поездок. Ездить выгодно. Да, стало выгодно ездить. Правда ли, что с 1 января в коммерческих маршрутках разрешен проезд по социальным картам вакцинированным пенсионерам? Стоит отметить то, что в Подмосковье гражданам старше 60 лет и жителям, страдающим хроническими заболеваниями при отсутствии QR-кода, как мы знаем,
о вакцинации или перенесенном COVID-19 в течение последних 6 месяцев, им заблокировали эти карты. То есть карты стали в стоп-листы. Это произошло в связи с вступлением с 8 ноября 2021 года в действие постановления губернатора. Такая мера была вынужденной и необходимой в связи с недопущением распространения коронавирусной инфекции. И ограничение распространялось на наземный, железнодорожный транспорт, также метро, МЦД, МЦК. Когда будут карты разблокировать, пока информации нет. Однако известно, как самостоятельно можно попробовать его разблокировать. Это интересно. Да, мы сейчас расскажем об этом. Если проблема с разблокировкой социальной карты возникла у жителей, имеющих QR-код, то предлагается для ее решения позвонить на горячую линию Министерства здравоохранения. 122, угадала? Да, все верно. 122. Там после голосовой навигации мы уже нажимаем сначала на 0, а затем цифру 7. Нас уже переводят к специалистам на горячую линию. Понятно. Они проверяют обоснованность блокировки, то есть в течение каких обстоятельств произошла блокировка карты. Если она не подтвердится, соцкарту разблокируют. Правда, не так быстро это всегда получается, как хотелось бы. То есть, займет какое-то получается, время. если человек вакцинировался или если он переболел, у него уже QR-код есть, Да, и конечно. он может уже разблокировать. Эта карта разблокируется сама. Все верно. Все, поняли. Давайте поговорим про водителей маршруток и проблемы, которые люди чаще всего оставляют в соцсетях свои посты об этом. Я думаю, что мы-то, журналисты, конечно, смотрим, что происходит здесь, но и вы, наверное, тоже поглядываете, какие проблемы существуют. Так вот, если водитель маршрутки отказывается принимать соцкарту, как быть? Ну, к сожалению, бывают такие случаи. Также стоит отметить, что бывают случаи, когда бывают и недобросовестные пассажиры, которые не показывают карту и проезжают по картам, допустим, своих бабушек и дедушек. Ну, это я про молодых пассажиров говорю. И также про возрастных, которые проезжают по картам студента за уже малую сумму или вообще, в принципе, практически бесплатно. Поэтому для проведения проверки каждого случая создана горячая линия, на которую принимаются сообщения от жителей о нарушениях при выполнении перевозок. Важно разбираться в каждом случае. Расскажите номер горячей линии. Да, в автобусах размещена информация с номерами телефонов. И стоит отметить, что это номер 46 3 13 13. Если с мобильных 8 496 46... Да, 46 3 13 13. Это номер отдела транспорта. Мы всегда на связи, готовы выслушать проблему и приступить к ее решению. А мы записали. Александр Викторович, на все ли места в коммерческом транспорте могут пустить человека с социальной картой? Где-то читала пост, что некоторые водители говорят, что есть только одно место для пассажира с социальной картой. Ну, это водители Юлят. Опять же, стоит упомянуть то, что с 1 января уже коммерческий транспорт предрасположен для социального использования. Водитель обязан пускать на все места, в случае инцидента. Опять же, попрошу звонить на телефон горячей линии. 8 496 46 3 13 13. Легко запомнить этот номер. Еще по закону, если терминал не работает, проезд должен быть бесплатным, правильно? Но водители иногда требуют деньги, не желая выдавать взамен билет. Опять же, в сети можно встретить такой пост. В гимназию на Северное шоссе ходит маршрутка 5К. После введения оплаты соцкарты магически стали зависать терминалы на оплату. Водители начинают орать на детей, часто переходят на мат, выгоняют детей. Сегодня сама стала заложником такой ситуации, пишет женщина. Не проходила оплата карты, попросила подождать и еще раз приложить. Начал орать и выгонять. Потом перешел на мат, озверевшее лицо. Прям такое сообщение. При этом на официальных остановках надо голосовать, видимо, рукой. Постоянно слушаем, что работа невыносимая, план не выполняется, все плохо. Зачем таких агрессивных водителей ставить на маршруты с детьми? Такое сообщение. Знаете про такое сообщение? Конечно, мы уже отрабатывали. И вчера нам попадалось, по-моему. В общественном транспорте каждый перевозчик обязан принимать к оплате наличные средства, банковские и транспортные карты. Бывают случаи, когда терминал сломался, прям совсем сломался. В таких случаях перевозчик обязан осуществить проезд бесплатно для этого пассажира.
Но опять же хочу упомянуть то, что если он конкретно сломался, а не у вас сломался, то есть бывают такие случаи, когда карточка у вас не сработала. То есть проблема в карточке, а не в самом терминале. Ну и есть соответствующая информация, есть стикеры о том, то, что если терминал сломан, то как бы проезд будет бесплатен. Но это же надо вот сказать прям водителям транспортного средства, все, проезд бесплатный. Ну, нет, они все сами в курсе, на Они самом в курсе деле. этого, да? Да. А ребенка могут высаживать? Нет, у нас на самом деле в округе гуманные водители, и как бы такие случаи, Ну, то есть во время инструктажа, получается, эта тема тоже обсуждается? конечно, есть инструктаж, да, мы как бы указываем руководителям транспортных компаний проводить регулярные инструктажи по поводу поведения, по поводу оплаты, ну и в принципе это все Хорошо. проводится. Вот на еще регулярной основе. один вопрос у меня есть к Да. вам. Как осуществляется контроль работы компаний-перевозчиков? Куда могут обратиться пассажиры с вопросами, замечаниями, предложениями? В общем, в случае, если возникла конфликтная ситуация. Мы уже сказали, на горячую линию, правильно? Да, еще раз стоит упомянуть о ней. 31313, как бы можете звонить, и мы как бы отреагируем на это. А еще стоит сказать то, что на регулярной основе мы тоже проводим рейды совместно с сотрудниками ГИБДД и Управлением регионально-административно-транспортного контроля, административно-пассажирской инспекции по поводу нарушения правил перевозки пассажиров на муниципальных маршрутах, нарушения схемы, это строгие тоже нарушения считаются, работа терминалов, безналичной оплаты, ну и проезды по маршрутам в общем. Ну вот сейчас, когда едешь в маршрутке, на фразу «У Макдональдса остановите, пожалуйста», водители перестали реагировать, то есть только на остановочных На остановках, да. Хорошо, погода шепчет. Давайте обсудим обстановку на дорогах. Как вот в условиях такого снегопада, который мы наблюдали совсем недавно, работает перевозчиком? Ну, в последнее время, как мы все знаем, были случаи обильных снегопадов. При обильных снегопадах в первую очередь уделяется внимание дорогам, по которым проходит общественный транспорт, остановочным павильонам, то есть инфраструктуре, которая относится напрямую к пассажиру. Вот. Но не всегда быстро получается разобраться с этой проблемой, поэтому у нас пассажирский транспорт имеет свойство опаздывать немножечко. Ну, стоит как бы относиться с пониманием к таким проблемам, к таким погодным условиям, быть немножечко гуманным. Но вот у вас есть вот это взаимодействие с дорожными службами, потому что если в городе все отлично, подъезжает автобус либо маршрутка к остановке, то все нормально, человек вышел и пошел. Но бывает в округе, в селах такие дороги, где не всегда можно выйти на чищенную остановку. Но опять же у нас индикатором является и добродел, как бы, и администрация и работает как единое целое, и с друг другом все взаимодействуют как бы очень тесно. Если где-то прилетает, вам уже тоже становится это известно. Да, все мы стараемся решить проблему как можно быстрее. COVID-19, как известно, он отразился на работе многих предприятий округа, как у транспортников. Ну, естественно, ковид внес свои серьезные коррективы, особенно отразился на коммерческих наших перевозчиках в момент так называемого локдауна, когда он был в 2019 году, в 2020 году, когда просто вот закрывалось все. Когда школьников, студентов, пенсионеров и просто как бы вот всех нас, работников, всех отправляли дома. на удаленку, так называемую. Процент пассажиропотока очень сильно снизился, ну и пропорционально снизилась и прибыль перевозчиков, к сожалению. Но это наблюдалось как в прошлом, как я уже сказал, так и в позапрошлом году. Надеюсь, как бы в этом году будет как бы статистика получше. Пусть все будут здоровы, надевают маски, перчатки, едут в транспорте и берегут свое здоровье. Все верно. Напоминаю, что в студии Раменского радио сегодня Александр Викторович Храпов, начальник отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа. Александр Викторович, а можете рассказать о перспективах транспортной системы в нашем округе? В ближайшее время у нас запланирован заезд
по улице Десантная маршрутов социальных 3 и 8. Третий – это медицинский колледж ЦРБ, и восьмой – это Холодово совхоз. Так. К ЖК «Солнечный». Как раз там мимо будет проходить. Жителям будет удобно садиться на этих остановочных пунктах и уже двигаться в чертах города. Работы по обустройству остановочных пунктов уже проведены. И осталось заключить дополнительное соглашение уже к действующему контракту с Мострансавто. Мострансавто принадлежит вот эти два маршрута, 3 и 8 социальные. И после этого мы внесем уже изменения в реестр, который упоминался в начале как раз, когда вы спрашивали. Вот, и дальше уже будут эти маршруты функционировать. Хорошо. Новые Также- маршруты – это всегда прекрасно. Да. Еще стоит отметить про ближайшие вот изменения, которые мы хотим сделать. Это продлить маршрут номер 43 Кратово, платформа отдыха Аксенова, до города Раменска. Ранее указанный маршрут, он брал свое начало из Кратова и заканчивался в Аксеново. А теперь планируется, чтобы он начинался в Раменском и проходил через Кратово и заканчивался в Аксеново. Тоже этот маршрут обслуживается Мострансавто. В данный момент мы подбираем удобное расписание для наших жителей, чтобы 2 рейса были и в вечернее, и в утреннее время, чтобы можно было уехать спокойно на работу. Хорошо. Да, и вернуться с работы. Особенно, наверное, ценно в летний период. Да, в любой период, в принципе, это будет ценно, да. После разработки расписания мы уже будем согласовывать с министерством это изменение. После согласования с министерством, опять же таки, будет дополнительное соглашение в действующий контракт, и дальше мы выйдем уже на изменения в реестре. Хорошая перспектива. Да. Договорились. А если мы говорим про автомобильный транспорт, а железнодорожный тоже к вам имеет отношение? Конечно, да. Как в этом направлении? Много грустных историй, к сожалению. Ну, я сейчас скажу в общем то, что территория нашего округа очень большая, является одной из самых повышенных, точнее насыщенных объектами транспортной инфраструктуры, всяких логистических центров, которые расположены вблизь к железной дороге. Округ с 2 сторон окружает железная дорога. Да, Рязанское и Казанское направление. Всего у нас 66 километров железнодорожных путей и 23 остановочных пункта. Ого. Интенсивность движения на Казанском направлении 96 поездов в сутки. Ну и на Рязанском, конечно, вдвое больше. Ну да. К сожалению, в 2021 году количество погибших на ЖД-путях составило 42 человека. А в 2020, насколько я помню, 44 человека было. То есть возле цифры 40 это все равно много. все происходит. Конечно, достаточно много. А почему люди гибнут? Какие Да, я причины? приведу статистику. Вот по 2021 году переход по несанкционированным переходам, опасные тропы, что самое интересное, у нас как бы 0 погибших. Попытки подняться на ЖД-платформу, либо спуск с нее, 11 случаев. То есть зайцы так называемые, которые лезут и хотят бесплатно проехать ценой своей жизни. 11 случаев – это много. Да, это много. Находился на краю платформы. То есть в наушниках, возможно, в капюшоне человек стоял как бы и просто затянула электричка подходящая. Были такие случаи. Нарушение правил перехода по пешеходному переходу. То есть мы не смотрим налево, не смотрим направо. У нас как бы звуковая сигнализация работает, все горит красным. У нас есть стенды, которые говорят, будь осторожен. Никто на это не обращает внимания, к сожалению. И вот 15 случаев. Тоже прямо много. на переходе. Казалось На бы, оборудованном, да, организованном вот переходе. Все Да. тут для этого сделано, чтобы таких случаев не происходило. Тоже много суицида. 7 случаев из вот этих 42. То есть люди ложатся прямо под поезд на рельсы. И так Ужас. далее. Трагичные Ужас. случаи, да. Травмирование по вине работников РЖД. Был один случай, то что зажали дверями вагона, халатность работника РЖД, он как бы не увидел и протащил. Как получился несчастный случай, к сожалению. Движение вдоль путей по неизвестным причинам, то есть люди выходят и вдоль путей идут, не оборачиваясь назад, как бы нарушают правила переходов по железной дороге. Если люди в алкогольном опьянении, они тоже попадают под колеса электрички? Конечно, 3 случая было как раз в 2021 году. Тоже имеет место быть.
Да уж. А криминал бывает? Вот был один случай, непонятный на самом деле. Не смогли определить, по какой причине смертельный случай вот произошел. Как бы не было следов, то, что электричка сбила. И как бы вот непонятный То случай. есть следствие Следственный комитет, ведется? да, как бы, да, рассматривает. Ну, и вот раз мы говорим, что такие случаи имеют место быть, и, к сожалению, да, что же делается для того, чтобы их число сократилось, и вовсе они перестали случаться? Ну, у нас на самом деле целый ряд комплексных мероприятий проводится. Мы постоянно информируем наших граждан посредством СМИ о правилах поведения на железной дороге, на железнодорожной инфраструктуре. Прям публикуем это еженедельно. Постоянно это в СМИ, это в телевидении. Есть у нас такая Да, информация и про рейды, которые там проходят. Да, рейды мы еженедельно как бы устраиваем на самых таких травмоопасных станциях. И вот даже когда случай происходит, травмирование, мы сразу же планируем рейд. Но это С выездом. ипподром, как правило, Есенинская, все хочется сказать 42-й. Да. А где еще? Ну, прошлый год это Быково, Удельное, как бы такие станции. Мгм. Ну, вот. В дошкольных и в учебных заведениях тоже проводятся Уроки безопасности. уроки безопасности с сотрудниками ЛУМВД, линейное управление, да, проводится совместно с работниками РЖД. Проводятся агитационные разъяснительные мероприятия с казачьим сообществом даже, с молодежными организациями, с волонтерами мы сотрудничаем плотно. На постоянной основе рабочей группы мы выезжаем с целью объезда остановочных пунктов, целостность ограждений и так далее. Мы все это фиксируем и направляем в РЖД уже в письменной форме с просьбой обратить свое внимание на вот эти недочеты. То есть, получается, такое, опять же, взаимодействие, планомерно направленная работа на устранение вот этих несчастных случаев на объекте повышенной опасности железной дороги. Очень хотелось бы, чтобы их было значительно меньше. А то и вообще не было. Я вас поддерживаю. Александр Викторович, давайте напомним нашим слушателям контактную информацию, как можно позвонить на горячую линию, потому что мы уже неоднократно говорили, но пусть в конце передачи люди узнают все-таки еще раз этот номер, вдруг кто-то не сначала слушает. И хотелось бы еще вас спросить. Вот много говорят о том, что если есть критика в адрес перевозчика, надо снять на телефон фото, может быть, видео и куда-то отправить. А вот куда? Да, смотрите. Ну, как мы уже сказали, телефон горячей линии, да, важно отметить, в каком месте это было, на каком остановочном пункте, временной период. Там, допустим, в 11:30 произошел такой-то случай. Регистрационный номер транспортного средства, чтобы мы уже знали, какой водитель, это кого можем привлечь. Это внизу, вот то, что на маршрутке внизу, да? Или на автобусе? Да. Сфотографировать, либо запомнить, записать, как бы, чтобы была привязка, чтобы мы понимали, провели проверку, как бы, и уже оперативно отреагировали на эту проблему. Вот. И у нас также есть электронная почта ramtrans@inbox.ru. Туда можно фотоматериалы кидать, в принципе, и кратко описывать нарушения, которые происходили. Мы тоже будем оперативно это отрабатывать. Почту смотрите? Конечно, регулярно. Хорошо. Итак, друзья, 8-496-46-3-13-13, телефон горячей линии отдела транспорта и дорожного хозяйства администрации Раменского городского округа. Александр Викторович Храпов сегодня отвечал нам на многочисленные вопросы. Будем надеяться на дальнейшее сотрудничество. Конечно, всегда рад. И очень хотелось бы, чтобы несчастных случаев и значительно таких было меньше, конфликтных случаев на транспорте в пределах Раменского округа случалось как можно меньше. Согласен. Спасибо. Всем хорошего дня. Всего доброго.